зовут Маринет. Я самая обычная девочка. Судьба выбрала меня, чтобы противостоять силам зла. Но это мой маленький секрет. Родной Париж накрыло тьмой, его спасу любой ценой. Жизнь у меня слегка чудна, и кот Нуар не идеал. Странная вещь любовь, Адри мой герой. Но мало быть собой не знает он о том, что я леди Баг, я талисман, леди удачи и чудес. Я леди Баг, я страсть сердец, зло берегись, ведь я храбрей. Вокруг твердят, я очень крут, я кот Нуар, и ночь мой друг. Готов к борьбе в любой момент, я всех сильней, смотри скорей. Странная вещь любовь, чувство зажгло огонь. Избранная судьбой, похоже, я влюблен. Чудо чудес, я лучше всех, трудный момент спасу ответ. Чудо чудес, со мной успех, сила любви поможет мне. За партой я опять сижу, задумалась, ах, как он крут. Поймав мой взгляд, он подбегнул, не верю, что нужно ему. Жизнь вертит так и сяк, с неба слетаю я. И как придет закат, я становлюсь опять чудом чудес, лучший из всех, трудный момент спасу.